Вьюга. Владимир Набоков. Тень за тенью бежит, не догонит. Вдоль по стенке. Лежи, не ворчи. Стонет ветер, и пусть себе стонет. Иль тебе не тепло на печи. Ночь лихая, тоска избиная. Что ж не спится? Или ветра боюсь? Это Русь, а не вьюга степная. Это корчится черная Русь. Ах, как воет, как бьется кликуша! Коли можешь, пойди и спаси. А тебе-то что? Полно, не слушай. Обойдемся и так, без Руси. Стонет ветер все тише и тише. Да как взвизгнет, ах, жутко в степи. Завтра будут сугробы до крыши. Тот-то вьюга, да ну ее, спи.